люди, вороны. Они ходят по краю, где тени густы. В их слове предчувствие вечной беды. Каркают тихо, не выйдет, не сможешь, не жди. И путают нити, следы заметают твои. И в каждом начале им видится крах и беда. И свет растворяется в серых словах навсегда. И голос, как ветер в холодной листве, шепчет: останься, останься в своей пустоте. Люди сороки, они в окнах и дворах собирают слова. Им важнее не правда, а чья-то молва. Шепчут тихо: ты видел, ты слышал, смотри. И меряют жизнь по обрывкам внутри. Им нужно узнать, кто и с кем как живет. И в жизни твоей рассчитать каждый ход. Где ты надломился, где сбился с пути. И сколько проблем ты не смог пронести. Им хочется знать про чужую судьбу, разложить по осколкам твою тишину. И чтобы в итоге без лишних причин ты просто исчез и остался один. А есть те, кто выше любого суда. Их не волнует чужая судьба. Они выше сплетен, молвы, суеты. Они не сторонники злой пустоты. Они не цепляются за имена. Им ближе молчание, не суета. И люди, как ласточки, в полете своем легко исчезают над серым дождем. Есть среди нас эти птицы внутри, вороны, что каркают, взгляни, посмотри. Сороки, что сплетни сеют вокруг и тянут друг друга в замкнутый круг. И ласточки есть, что над миром летят. Они разрывают привычный уклад. Они приносят свободу и свет. Кто ты из них? Ты знаешь ответ. Ты падаешь вниз или смотришь на свет. Какие крылья